Україна не дочна существувати. не тоні значно, ми давно у нічтожити українсько. Гойданути охлобистін геть злетів з котушок. Путіні знову видав просто маячню про братерство. Він вважає українців і росіян одним народом, але з певним нюансом. А на запитання журналіста про стосунки з українцями та про те, чи варто було розпочинати повномасштабне вторгнення, він відповів про неможливість існування України. Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Это логичная часть нас. У меня товарищ есть англичанин, он говорит, ну слушай, я не могу различить русского от украинца. Чем они отличаются? Я говорю, ну ничем вообще. Украинцы те же самые русские, просто нацисты. Хорошо, так вы определили нас. К вопросу, украинцы. А от президент України Володимира Зеленського хлобистін виявляється, поважає, але лише через ціль, яку він переслідує. Як він каже, потрібно поважати ворога, щоб його перемогти. І справи на фронті для Росії, мабуть, справді дуже погані, якщо навіть Зетвенко Аркалашніков дозволяє собі жарти про те, що так зване СВО може закінчитися десь на північному Кавказі, і не приховує, що Росія просто змушена посилати на бій поранених і недолікованих солдатів. Ну точніше, окупантів. Чують моя душа СВО може закінчитися десь в районі сірного Кавказа. Скільки складів арсеналів у нічтожить враг. По каким городам России ударит враг, предсказать невозможно. Войск не хватает, почитайте, филологов в засаде даже раненых сейчас, недолеченных. Наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может. Вот сейчас все уже так или иначе говорят, Біліміріда 16 для України це ескалація конфлікту. Так заявляють в ефірі пропагандистки Олічки Скабєви. Ймовірно, пропагандисти були впевнені, що українці просто сидітимуть і чекатимуть на російських освободітелі, склавши руки. І те, що Україна бореться і згуртувала навколо себе європейських партнерів, просто дратує Кремль як ніколи. Нади їх базірувати в'єтана в, на... на... в Румунії, в Польщі. И дальше вот эта вот хитрая схема с аэродромами подскока. Ну, еще раз повторяю, много мы об этом говорили. Уверен, что наши это просто так не проглотит. Наше командование и удары, несмотря на все, так сказать, последствия, будут наноситься по аэродромам базирования. Вообще, вот эта история с F-16, это, конечно, просто очередная, очередная ступенька эскалации. Начинались с «Жавелинов», Каймерсы, э, Леопарды, там, э, Абрамсы, Челленджеры, Леклерки, потом э, ракеты эти, э, Скальпы, Сторм э, Shadow, непоставленные э, Тауросы, Атак МС. Вот сейчас э, самолеты. Причем э, в немецком там Буддестаге, а почему Германия не поставляет самолеты? Ну... Шойс правильно говорит, у нас нет F-16. Ну, поставляйте, а что у Германии? Что они могут поставить? Еврофайтеры. Ну вот еще что, -то. значит, 16 F-16. Там 5 Мираж 2000. Еще там сколько-то еврофайтеров. Это та же история, вот эти Абрамсы, Леклерки, вот каждый... парі. і просто неймовірно чудовий камінь каут кремлівської пропагандистки Юлії Вітязєвої. Вона фактично визнала наявність фашизму в концтаборі під назвою Росія і прямо вказала, що росіяни це не національність, а це раби Москви. Дайте то наводити порядок. И в наших головах, и в нашем информационном пространстве. Потому что вот эти вот все эти призывы, так, государство нас не защищает, а ну давайте-ка объединяться в Ну, послушайте, ребят, у нас вообще-то монополия на, на, на насилие, да, принадлежит исключительно правоохранительным органам. Какие общины? С ума вообще посходили или что? Дальше что, погромы будут? А там и опять гражданская война. Вы вообще куда людей толкаете? Вообще чем думаете и чем занимаетесь? Иногда мне действительно просто страшно становится. Я не боюсь ни Украины, ни НАТО. Я боюсь того, что здесь происходит, что людям в головы вдалбливают, к чему, к чему провоцируют и к чему все это все в итоге приведет. Потому что русофобия, антисемитизм, да и вот такой вот бытовой шовинизм, они все в итоге приводят к одному – к делению людей на сорта появлению лагерей и газовых печей. Подумайте об этом на досуге. Это правда очень, очень важно и очень серьезно. И когда вас кто-то пытается вот поставить на скользкий путь этого шовинизма, подумайте, а с какой целью он это делает и для чего. Я понимаю, что очень многих из тех, кто оседлал эту повестку, может уже, наверное, остановить разве что пригласительно от товарища майора. Потому что, еще раз повторюсь, очень многие поняли, что вот на этой теме можно хайпануть. И когда больше не о чем говорить, говори о теме иммигрантов: сорвешь и, и аплодисменты, и минуту славы, и охапку цветов. Иммигранты это те, кто приезжают в нашу страну временно. А вот дети, которые были изображены, они родились в этой стране. Они уже являются русскими. Да, по национальности, национальности у них записаны разные, но они все русские. Вона так щиро цьому обурюється, начебто на Росії цього ніколи не було. І тут бац, і з'явилося. Якщо до початку російсько-української війни в Україні були ті, хто підтримує Росію, то тепер залишилися лише антиросійські настрої. І ось це розповідає донецький соціолог, який закликає дивитися на речі. Реально тепер Росію ненавидять в Україні просто скрізь. Хто поділіть по регіонам? Кто можно сказать за, кто против России? Каково настроение? Ну, сейчас, если взять вот ту повестку, которая есть, та часть общества, которая вовлечена в нее, но это, конечно, это только антироссийская, безусловно, хоть на востоке, хоть на западе, Украины, хоть в центре. Давайте говорить откровенно, что население Украины, то есть как бы, вернее, Украина как русо антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, я какое-то время назад, несколько лет назад был в вашей студии, говорил, что не надо строить иллюзий, Если со страной, с территорией не работать, то ничего не будет. А сейчас э, ситуация вообще в, в корне изменилась после, ну, после февраля 22 года. Поэтому давайте говорить так, что безусловно, э, вы говорите, там родственники, кто смотрит, кто слушает, ведь многие связи оборвались. Что за долго до там, второго Майдана или перед вторым Майданом, когда я могу сказать, это вот была точка водораздела, это вернее был водораздел, после которого ситуация пошла безвозвратно, вот как говорится на разрыв и общество тоже пошло на разрыв как бы в связях с Россией, отношения к России. А еще тут у россиян, до речі, запитали, а чи справедливі санкции против российских спортсменов? Послушайте. Скажите, а санкции против российских спортсменов, это справедливо? Нет, конечно. Почему? Ну, вы знаете, Россию уже, мне кажется, совсем уже вообще загнобили. И Винер очень хорошо сказала, что не надо унижаться и никуда не ездить. Нет, конечно, несправедливо. Я считаю, что спорт не нужно смешивать с политикой. Спорт должен быть без политики. Это ненормально. Чего не страдают люди? Спортсмен страдает. Диди, День, -день, день, -день участвуют. Нет, не будут. России, если не будет, зачем смотреть? Я ни одни спортивные мероприятия без России не смотрю. Я биатлон смотрю, лыжи смотрю. Где, ну, наши российские. Вы знаете, сейчас некуда. У меня работа, да вот ребенок. А, -а, -а. Олимпиаду вот. будет смотреть? Да. Мне вот сын любит смотреть. А без России она даже не интересна. Ну а говорите, будете смотреть? Ну, у меня младший смотрит, а так она без нее не интересна. Ну тоже смысл смотреть за кого-чего. А вот новые игры Брикс, они как-то заменяют привычный формат международных соревнований. Даже не знаю. Наверное, нет. Я думаю, что нет. Нет, нет, нет. Пока нет, нет, нет. Я ж нагадаю, що вперше за 40 років у Росії не транслюватимуть Олімпіаду, яка буде проходити в Парижі, ні по телебаченню, ні в інтернеті. Таке було лише один раз в історії, коли у 1984 році СРСР бойкотував ігри в Лос-Анджелесі. Друзі, на цьому все обов'язково напишіть ваш коментар, поставте лайк і чекайте на наступний випуск.